Почему люди, которые прошли через одиночество, становятся лучше? Потому что именно в одиночестве человек перестает бежать. Он останавливается и смотрит внутрь себя, анализирует прошлое, понимает ошибки, выносит уроки, которые в шуме отношений были незаметны. Когда ты один, ты, наконец, слышишь, чего действительно хочешь. Ты учишься не бояться тишины, не бояться себя, и становишься сильнее. А главное, человек, который научился быть один, уже не выбирает партнера из страха остаться в пустоте. Он выбирает из любви, чтобы сердце по-настоящему откликнулось.